На Кіровоградщині директор профтехучилища, яке евакуювали з Макіївки в невеличке кіровоградське селище Балахівка, вкрала 100 тисяч гривень у своїх вихованців і втекла в ДНР. Там їй нібито, запропонували високий міністерський пост. Подробиці цього скандалу знають наші кореспонденти. Высокий забор, замок на воротах. За забором Балаховская школа социальной реабилитации. Заведение режимное. Здесь обучаются мальчики-подростки с судимостями. В основном совершившие кражи и разбои. Бытовые условия скромные. Из занятий спортзал и два компьютера без интернета. Именно здесь разместили воспитанников Макевского профтехучилища. Из личных вещей у ребят своего немного. В Кировоградскую область переехали только половина воспитанников. Остальные, кто сбежал к родителям, кто к террористам, не захотели ехать и педагоги из личных убеждений. Ребят сопровождали только трое, в том числе и Ирина Муханова, теперь уже бывший директор. Вот она мило улыбается на фотографиях кругу воспитанников. Правда, забота о детях оказалась липовой. Она постоянно их обворовывала, говорят ребята. А буквально накануне проверки уехала в Макеевку, якобы затем теплыми вещами. И связь с ней оборвалась. Позже выяснилось, она снимала деньги с банковских карт, на которые ребятам перечисляли стипендии и соцпомощь. Ну, просто стыдно перед всеми. Не, ну как я могу об этом догадываться или знать, потому что доступа к этим карточкам ни у кого не было, кроме директора. В прокуратуре выяснили, обворовывать подопечных директору помогали и другие коллеги. Все они остались на территории так называемой ДНР. Полгода назад Донецкая прокуратура уже подозревала Ирину Муханову в растрате. Но тогда она усидела в своем кресле, а вот теперь сорвала куш. 100 тысяч гривен плюс перспектива карьерного роста знаем, что сейчас ей запропонували высокую посаду в так называемой террористической организации ДНР, которая касается освітніх вопросов. Завершить расследование обещают за месяц-два, и только после этого Муханова официально объявят в розыск. А пока она будет опекать ребят, которые остались там, в зоне, под контрольной донецким террористам. Елена Брынза, Владимир Кувакин, подробности, телеканал Интер, Кировоградская область.